Всем привет! Сегодня мы снова в зимнем лесу. Запахло весной. Сегодня 14 февраля. Солнышко начало выглядывать. И даже пахнет уже подтаявшим снегом. Сегодня я хочу показать очень интересный костер, которому я научился, когда работал геологом. Это было давным-давно. Вели мы разведку на месторождение рассыпного золота. Было у меня 2 буровых на базе ГАЗ-66, ну и, соответственно, 2 буровые бригады. И вот мы впятером бурили скважины. Для того, чтобы подобраться к месту, где скважину необходимо пробурить, необходимо было, там, дорогу себе расчистить. И по согласованию с лесничеством, они нам показывали, какие деревья можно спилить. Мы пилили деревья для того, чтобы проложить себе путь к тому месту, где мы будем буриться. После валки деревьев мы их пилили на такие чурбаки, и в каждом месте, где мы это делали, оставалась вот такая кучка напиленных поленьев. Деревья были разные, и живые, и сухостой, и мы эти получившиеся дрова, конечно же, использовали. Жили мы в вагончике, там было для 5 очень тесно, и среди нас был один из бурильщиков, работал Сергей, такой человек очень сложной судьбы, отбыл 10 лет в местах лишения свободы за непреднамеренное убийство. Такой со стальным взглядом, точеными чертами лица, мужчина такой в самом расцвете сил, неразговорчивый, такой очень серьезный мужик, в общем, был. И у Сергея этого было прозвище Копченый. Прозвище было дано ему не зря. От него постоянно пахло дымком, знаете, вот как брезентовая палатка, пропахшая дымом после костра, или штормовка. Вот от него такой запах постоянно шел. Он очень любил костры. В любом месте, где бы он ни останавливался, всегда появлялся какой-то маленький костерок. Вот я когда в первый раз вообще с ним познакомился, и первые дни мы вместе провели, я вот прямо точно, совершенно увидел в нем образ персонажа из романа Олега Куваева «Территория». Там был такой бог огня. Тот также точно в любой момент, любой кратковременный отдых, любая остановка, возле него тут же появлялся какой-то костерок, шел дымок, и он возле него с неизменной, значит, кружечкой под крепкий чаек и сигареткой проводил время. Во время короткого отдыха он разводил маленький костерок, во время длительного отдыха он разводил большие костры. Костры он очень любил. Для меня это был просто, ценнейший источник информации. Я всегда с детства, даже вот с садика я помню, я питал всегда слабость к кострам. Вот костер для меня это было святое, и до сих пор остается. То есть я их очень люблю и стараюсь собрать как можно больше информации, попробовать сам как можно больше видов костров. Я с этим Сергеем очень подружился. Поначалу он мне казался таким нелюдимым, очень суровым. Вот пока он работал, он был неразговорчивый абсолютно. Там слова не вытянешь. Но как только появлялась свободная минута, как я говорил, уже рядом с ним тут же появлялся какой-то маленький огонек, костерок. Вот он закуривал сигаретку свою неизменную. И как только он разводил костер, у него сразу же взгляд становился таким теплым. У него как-то черты лица расправлялись. Вот он начинал разговаривать, причем вообще рассказывал очень много всего интересного и абсолютно нормально ко всем относился. Тут он был вообще замечательным человеком. Вот его так преобразовывал огонь. Любой маленький костерок, и он менялся просто до неузнаваемости. Превращался в разговорчивого, приветливого, такого общительного очень, приятного человека, приятного собеседника. Как только огонь гас, у него снова появлялись такие твердые черты лица, напряженный стальной взгляд, тяжелый очень. Вот. И он снова замолкал и превращался в такого достаточно нелюдимого человека. Как огонь преобразовывал человека до неузнаваемости. Я вот до сих пор помню это, как будто это вчера было. Долгое предисловие, но без него никак. Так вот, этот Сергей Копченый очень любил вечером устраивать очень интересный костер. Этот костер даже, я бы сказал, что это не один костер, а тут используется целых 3 принципа костра, которые всем известны. Это и финская свеча, это и костер наоборот, и
костер Надья. То есть из вот этих чурбаков он делал место, где мы готовили себе ужин. И затем он мастерил себе из этих чурбаков ночлежный костер. С чурбаками, как я уже сказал, у нас проблем не было. Возле каждого места, где мы пилили дерево, их лежала вот такая вот гора. В вагончике, где мы жили, я уже сказал, что там было очень тесно. Он спать отказывался, он спал на улице там чуть не до самого снега. У нас был такой брезентовый полог на буровой, где-то метров там, 4 на 5, наверное, из толстого такого хорошего прочного брезента. И если не было проливного дождя, он только в проливной дождь прятался либо в машину, либо заходил все-таки в вагончики и там как-то с нами спал. А так он все время ночевал на улице под вот этим пологом. Маленький дождь ему был не помеха, он укрывался этим брезентом и спокойно там спал до самого утра. И из ночи в ночь он делал вот такой костер, который я вам сейчас покажу. Ни в коем случае не призываю делать такой костер, да, используя просто вот обычную ручную пилу, вы устанете пилить чурбаки. Этот костер, безусловно, только для тех случаев, когда у вас есть бензопила. Либо вы находитесь в том месте, где такие чурбаки в свободном доступе, и их можно безлимитно использовать. Очень любопытный способ, я решил его показать. Я думаю, что многим, кто любит костры, лес, отдых на свежем воздухе, рыбакам, охотникам, это будет интересно. Так вот, что мы делали? Когда мы заканчивали работать, часов в 8-9 вечера, вот, мы приходили на нашу базу, где был вагончик, на буровую закидывали там штук 30 вот таких вот чурбаков и готовили на этих чурбаках себе ужин. В вагончике у нас была газовая плитка небольшая на 2 комфорки и газовый баллон. Но мы этот газ экономили на случай затяжных дождей, когда приходилось отсиживаться в вагончике. Вот. И в основном мы готовили пищу себе на улице, на костре. Первое, что мы делали из чурбаков, это небольшой очаг наподобие большой финской свечи. Выкладывали бревна овальчиком и внутри зажигали костер. Здесь получается такой мини-очаг по принципу финской свечи. За счет возникновения вертикальной тяги в этой мини-трубе горение происходит намного лучше, быстрее, интенсивнее. Здесь горели влажные дрова, сырые, живые, в общем, всякие. Очень быстро все это разгоралось и очень удобно готовить. Здесь к костру можно спокойно подойти, носки, ноги не жжет. Вот. Там же внутри получается как бы мини-атомный реактор. Мало того, что там вот эти сучки горят, которые мы туда кидали, еще и сами бревна, естественно, там внутри начинают обугливаться и тоже выделяют много тепла. И все это друг друга греет, никуда в стороны не уходит. Вот. Разогревает все дрова, которые там находятся, любые сырые, начинают гореть моментально. В этом очаге внутри разжигается костер, и час-полтора где-то мы готовили на нем пищу, кушали, пили чай, отдыхали. И затем этот костер наш Сергей Копченый переводил в костер ночлежный, о котором я попозже расскажу. А сейчас зажгу огонь внутри. Вот на таком костре мы готовили себе ужин. Сверху мы ставили решетка, у нас была от какой-то старой газовой плиты. Я сегодня заморочился. У меня такая дома валялась, я нашел и принес, чтобы показать,
чтобы все было натурально. Вот так мы ее сверху на эти бревна ставили. Располагали сверху сковородки наши, кастрюли, чайники. И готовили здесь пищу. Было очень удобно. Вот было видно, что костер этот я стартовал на очень маленькой тахапке сучков сосновых. Разгорелось моментально. Там внутри вот прямо настоящий атомный реактор. Сейчас сучки сгорели, и горение поддерживается исключительно самими чурбаками. На ужин, чай и поговорить у нас уходил примерно час. Вот сейчас ровно час и прошел. Бревна сгорели как раз вот до того состояния, когда костер из такого очага для приготовления пищи превращался в надью из чурбаков. Этот костер, кстати, надо сказать, очень хорошо освещал в темноте. То есть тут такое достаточно высокое пламя дает это горение. Возле этого костра и светло, и очень тепло, и очень удобно готовить. Затем мы расходились спать, мы вчетвером, значит, уходили в вагончик, а Сергей Копченый делал вот такую штуку. Он заранее выкладывал 2 ряда из чурбаков, и затем вот эти, которые мы использовали для очага, для приготовления пищи, он выкладывал сверху горящими частями вниз. И получалась такая своеобразная надья из чурбаков. Какое-то время эта надья немножко дымит, но потом начинает достаточно весело гореть. Все, сейчас остается наблюдать. Очень быстро эти бревна, которые уже обуглены, разогреют вот этот 2-й этаж, он тоже начнет гореть, и костер потихоньку начнет опускаться вниз. Здесь использован принцип так называемого костра наоборот, когда горение идет не снизу вверх, а опускается сверху вниз. Таким образом, потихоньку все эти дрова сгорают. Мы расползались спать где-то 11:30, в 12. И я вот просто наблюдал. Ему хватало вот этой конструкции где-то часов на 5. Может быть, даже на 6. К утру, когда оставалась кучка углей, он эти угли просто сгребал в сторону веничком таким пихтовым. Вот, и ложился на это место опять спать. Лапник у него там был заготовлен. Полог брезентовый в 2 раза свернут, и он на нем спокойненько лежал, на другой стороной этого полога укрывался. Вот такой костер. Давайте посмотрим, как он горит. Я думаю, что и без лишних слов понятно, что возле этого костра очень тепло. Жарит невероятно. Серега спал от него 2 метров. Ну и я понимаю почему, там, да, потому что здесь
невероятное количество тепла выделяется. Сами чурбаки длиной около 30 сантиметров. Их горит одновременно 3 этажа уже. И прямо мощнейшее тепло исходит от костра. Серега, когда спал в такой в небольшой дождь, он говорил, что дождь его даже не успевает намочить, потому что он тут же высыхает. Очень много тепла. Прошло примерно 3 часа после того, как я сложил этот костер именно в такую конфигурацию. Хватит еще примерно часа на 3. Сегодня поднялся к вечеру очень сильный ветер. Вот было видно, как его раздуло прямо очень сильно. Так он горит обычно поспокойнее. Ну и плюс здесь все абсолютно чурбаки из сушины. Здесь все сухое, валежника здесь нет. С валежником, без ветра горит поспокойнее. Очень жарко, вот невозможно сидеть. От него комфортно находиться, когда он в таком режиме, где-то метров 2. Стена огня, огромное количество открытых углей, греет колоссально. Безусловно, такой костер не имеет практического смысла, когда вы просто с пилой топором находитесь в лесу. Уф. Встану здесь, а то там просто невозможно. Такой костер только тогда, когда у вас безлимитно вот этих чурбаков, и вам не надо тратить никаких сил на их изготовление. Сейчас здесь 29 чурбаков, длиной 30 сантиметров. Это половинка сухого дерева ушла. В комле была в самой толстой части сантиметров 20 толщиной. На 6 часов колоссального, мощнейшего горения этой конструкции хватит. Затем можно еще на этом месте, где горел костер, часа 2 спокойно спать, потому что земля прогреется под ним очень сильно. У нас этих чурбаков всегда было безлимитно, потому что при подъезде к месту бурения нам приходилось где-то в среднем 3-5 деревьев все-таки валить, чтобы можно было подобраться. Поэтому мы в этом нужды не испытывали. И вот весь сезон, пока мы бурили, Серега наш ночевал возле такого костра. Вот. Ну и эти чурбаки нам пользу приносили. Мы на них каждый вечер готовили ужин. Вообще проводили время вечером, пили чай, разговаривали, отдыхали. Сегодняшний ролик такой более развлекательно-познавательный. Для расширения кругозора, я думаю, что время потрачено не зря. Всем спасибо за просмотр. Увидимся в лесу. Всем пока. Забыл совсем сказать, этот костер не требует к себе вообще никакого внимания. Его не надо ни поправлять, ни что-то тут сдвигать. Этот костер автономно горит, огонь опускается сверху вниз, внимания никакого не требует. Можно возле него спокойно спать, не вставать. Постепенно костер превратится в полосу углей, которые также со временем прогорят и полностью погаснут. На этом все. Еще раз всем пока. До новых встреч.